дня ще раз а ми продовжуємо. І зараз у нас в гостях Марина Сергієнко, керуючий директор торгової мережі «Коло». Марина, я правильно вас представив? Да, здравствуйте. Да, спасибо. Uh... У мене у вас перше питання. От дивіться, у нас за вікном зараз війна йде, тим не менше, люди вже після трьох місяців пристосувалися до таких умов. Ми розуміємо, що окрім військового питання, треба вирішити економічне питання. Люди як споживали їжу, так і продовжують споживати. І зараз у мене до вас а, є низка питань, які стосуються вашої травельному режиму. Вона а, принаймні, у Києві достатньо відома і, відповідно, багато постачальників продуктів харчування та і постачальників різного обладнання на вас рівняються, і а, хочуть почути від вас, як ви себе почуваєте в а, цих умовах станом на сьогодні, і що у вас змінилося загалом? Це таке перше питання загальне. Прошу марину. В первую очередь торговая сеть Кола ⁇ это сеть магазинов у дома и на трафике. То есть формат магазинов в мире называется Convenience Store, да, удобный формат магазинов. Мы находимся там, где находится наш покупатель. У нас в сети есть несколько форматов. Есть магазины, которые находятся именно там, где люди живут, да, в спальные районы, были ряд магазинов на трафике. И было несколько магазинов, которые были прямо в офисных центрах. То есть соответственно разные, скажем, форматы магазинов по-разному среагировали на военную ситуацию с точки зрения формата. То есть до, до войны у нас было там порядка 250 магазинов. На Текущий момент у нас запущено больше 60% сети, остальные у нас, скажем, стоят в очереди на открытие торговые И, магазины. Это Киев-Одесса. Ага. Киев, Киевская область Одесса. То есть это у нас были фокусные регионы, которые мы там развивались, интенсивно развивались. То есть ну, с точки зрения там, военного действия, да, три месяца войны, и, конечно же, мы уже научились, скажем, работать в таких условиях. Когда меня спрашивают, как ваши дела, я говорю, ну как каждый день кризис, но мы уже привыкли. Так что все, все адаптируются, да, это пожалуйста, про вашу про вашу мережу. Как в зале вот этот формат у дома, как он в зале показался бы с точки зрения sustainability, живучести, можно сказать, в сравнении с з... іншими форматами супермаркетами, іншими магазинами. Як взагалі? Не можна мені ответить на этот вопрос. Давайте я вам тогда немножко цифр дам. То right. есть, согласно там аналитике Нильсона, если мы возьмем там Киев, Киевскую область, то на текущий момент продажи восстановились если брать от февраля это минус там 27 если сравнивать с прошлым годом, это минус 18 Это весь ритейл, который продуктовый, так называемых FMCG товаров, то есть продукты и не продуктовый ритейл, но быстрой оборачиваемости, то, что в основном представлено в супермаркетах и в том числе в магазинах у дома. То есть динамика, она ну, последние несколько месяцев, она не, не лучше, то есть где-то плюс-минус мы там и идем, там, порядка минус 30%. То, что касается форматов, то, каждый, то есть с точки зрения ритейла, Продуктовые магазины, они показали свою, скажем, стабильность, системы лучше, чем очень большое количество другого вида ритейла. Там, например, все, что связано с ювелирными изделиями, да, то сейчас это невостребованный формат. Рынок электроники, магазинов электроники упал порядка 50%. Фэшн тоже где-то приблизительно в таком же параметрах второй вторая категория которая тоже показала скажем не такой сильный падение по продажам это фармацевтия то есть медицина то есть два формата продукты там не продукты оборачиваемости и медицина это то что с точки зрения там, вот, кризисности, они, эти, эти модели, они хорошо себя чувствуют. Ну, так назовем, да, хорошо себя чувствуют. Минус 30 – это хорошо, uh -huh. да, то есть, если сравнивать с остальным видом ритейла. Связаны цифры эти с тем, что, первое, достаточно высокий уровень безработицы сейчас в стране. Да, мы знаем, что многие бизнесы, они приостановили свою деятельность, соответственно много людей сейчас не имеют тех же доходов, которые были до военное время. Соответственно, и это связано и с миксом продаж, то есть с точки зрения там, продуктовых категорий, люди сейчас не меньше привержены брендам, больше привержены, скажем, цене на полке, плюс выбору товара, потому что в том числе там выбор товара сократился, да? то есть мы на текущий момент приблизительно там, в половину сократили ассортимент торговой сети. Связано это с разными факторами, в первую очередь логистика, которая до сих пор находится в стадии кризисной, да? то есть это самое первое то, что пострадало. Мы научились работать очень раз, по-разному с точки зрения логистики. То есть это мы максимально гибкие, но все равно с точки зрения логистики добавление любого там дополнительного SKU на полку это но создание новых логистических путей фактически. Да? То есть то же, самое, то, то же самое это связано там с производителями. Дополнительный производитель это плюс еще одна логистическая история, и, соответственно, все, что связано с логистикой, мы знаем, что это все сложно. Да, поэтому меньшее количество SKU, меньшее количество производителей, но более эффективно работая с тем, что мы есть. То есть обеспечивать доступность максимально, то есть у нас это, мы тоже не, выйдем, не можем никак выйти на довоенный уровень по доступности товаров. Это наш сейчас ключевой приоритет, закрыть все потребности, которые необходимы покупателям в разных ценовых сегментах, да, то есть обеспечить доступный товар, социальную полку сформировать для временно перемещенных особ. То есть это то, что сейчас в торговой сети в ключевом фокусе. И, ну, и долгосрочно, я думаю, что с точки зрения потребностей кола имеет большой скажем, потенциал. Скажіть, будь ласка, Марина, а як ви зараз змінили роботу з постачальниками? Зрозуміло, що ви зазначили проблему з логістикою. А, яким чином ви зараз працюєте з постачальниками? Чи збільшилася у вас частка локальних невеликих виробників продуктів харчування, з якими ви, можливо, по різних регіонах Одеська область, Київської області, можете по різному працювати? Змінили... Дякую, дуже хороший питання, насамкінець, скажу так. Для отдельных категорий количество региональных поставщиков сильно выросло. Это категория «Бакалеи». Категория она очень сильно подросла у нас в продажах. То есть у нас там она была очень маленькая до военное время, потому что магазины до закупки за «Бакалеи» не ходят. Да? То есть ну, сахар, соль, но ну, не там, большие закупки, как в больших супермаркетах. Соответственно, когда пришла война и люди уже не имели возможности ходить далеко, они пришли к нам за бакалей, и у нас эта категория значительно выросла. У многих производителей были проблемы с поставками, и мы сейчас, в принципе, по бакалей работаем, наверное, со всеми поставщиками в Украине, которых можем активировать. И в Одессе у нас свои поставщики, и в Киеве свои поставщики. Мы, в принципе, работаем, везем со всех регионов. Научились и это делать. Для некоторых категорий это не настолько актуально, да, потому что в них производители они не остановили свою деятельность, соответственно, не было потребностей, скажем, в поиске дополнительных поставщиков. То есть, ключевой задачей стояла обеспечить наличие товара во всех потребностях. То есть мы исходили из этого, мы сформировали список всех потребностей, которые надо закрыть. Прописали под них ключевых поставщиков, заместителей, да, второй уровень, третий уровень, если вдруг что. И на текущий момент работаем по этому списку. Расскажи, пожалуйста, насколько трудно, или насколько легко стать вашим поставщиком? Раньше, как известно, ты проходишь в Раніше, відомо, проходиш будь мережу, тебе выкатывают такой паралик э, вымог, чьи влияла вина на отношения поставщика мережа. Я, смотрите, у нас вообще в ритейле есть такой процесс, называется листингов. Да, то есть есть ассортиментный комитет, и для того, чтобы попасть на полку, надо пройти ассортиментный комитет. Конечно, войну у нас все вот эти процессы, они очень сильно оптимизировались, потому что не вопрос там сидеть, заседать и выбирать, какой вид гречки, если она одна и та 100 гривен стоит. Да, то есть это вопрос наличия товаров, поэтому все вопросы, связанные там, с скоростью принятия решения, мы их очень сильно упростили. То есть, ну, это какой-то, скажем, на текущий момент это уже заканчивается история, потому что все выходят уже на состояние стабильности бизнеса. Ну, то, что я наблюдаю, да, то есть уже есть определенное понимание, кто работает, как работает, идет возврат к торговым условиям, которые были довоенные, логистика, она в какой-то момент тоже восстановится, я уверена. Поэтому вопрос возврата к процессам, которые были довоенными, это буквально вопрос там, нескольких недель. То есть это будут ассортименты комитеты и решения по результатам экспериментов о том, сохранять ли позицию и производителя в ассортименте или нет. Рыда, такое питание. Вы работаете с поставщиком в Украине или с иностранным такой же? Ми працюємо в основному з постачальниками з України із України, добре. Тобто, іншими словами, ну у нас будуть дивитися постачальники продуктів харчування з Польщі, Словакії, Румунії, Болгарії, Туреччини. Я правильно розумію, що вони можуть чи їм краще зосередити своє свою увагу на дистрибуторах чи імпортерах таких продуктів харчування? Чи у вас є таке поняття як власний імпорт? Есть у нас такое понятие, как классный импорт, и мы этим вопросом тоже очень серьезно озадачились с учетом того, что часть, например, товара в Украине сложно найти. Да? Сейчас есть потребность, например, соли. Да? То есть Артем Соль на текущий момент остановила свою деятельность, или там, например, корма для животных тоже в большом спросе. То есть есть ряд категорий, продуктов, которые. В Украине необходимо поставлять или, например, борщевой набор, да, в Украине сейчас буряка нет. То есть, в любом случае, работать с импортными поставщиками мы будем и мы хотим, поэтому нам а, а, нужны эти поставщики. В чем есть сложность на текущий момент, что очень часто. Цена в Украине порядка 50-2 раза дешевле, чем на текущий момент предлагается поставки с Европы. Связано это либо с остатками товаров, которые существуют, или же с курсом валют, который сейчас тоже не очень стабильный. У вас не проблем с критичным импортом, с платой в валюте за певные категории, или вообще за продукты, которые вы импортируете за кодовую? Немає, я зрозумів. Давайте зразу переключимося, оскільки у нас не так багато часу. Скажіть, будь ласка, як ви вирішите питання з логістикою? У вас є власні розподільчі центри в Одеській області, в Київській області, чи ви працюєте напряму з постачальниками? У нас є свій центр, з яким ми працюємо. В принципі, він працює вже достатньо довго време. У нас, к сожалению, мы потеряли распределительный центр охлажденный, потому что находился в Броварском районе, там был уничтожен. Это был наш партнерский склад. Наш РЦ продолжает работу. С точки зрения логистики мы сейчас... Дополнительно на, на, запустили уже две недели как э, свою охлажденную логистику на текущем рас, распределительном центре. Да, мы научились это делать тоже. А что это такое? Скажи, пожалуйста, это мобильные камеры или что это такое? Да, да ну, у нас э, установлена мобильная охлажденная камера. И э, сейчас вот, э, буквально с пятницы мы уже приняли первые поставки и... Э, от поставщиков, которые не имеют возможности охлажденную логистику доставлять поточечно, мы уже этот вопрос наладили. То, что у нас очень сильно, скажем, болезненно было все, что связано с охлаждением. То есть это гастроном, молочная продукция, сыры, рыбная продукция. Овощи, фрукты очень сложно, когда у тебя очень много магазинов, и тебе надо по адресную доставку обеспечить с учетом наличия бензина ага. текущий момент. Поэтому мы запустили свою свою охлажденную логистику и теперь у нас есть и как сухой склад, так и охлажденный. Сейчас вопрос остался заморозка. Думаю, мы его ага. тоже поговорим. Ну, я думаю, що це тема іншої морозильної камери, як мінімум, мобільної, просто іншої. Да, інший, да, да, Так, так, варіантів вже знайшли. Зараз на фінальній стадії, і э, я думаю, що ми і цей питання теж візьмемо на себя. Я так думаю, що це буде рішення окремо для Київської області, такий же умовний маленький розподільчий склад для охолодженого та замороженого продукту харчування в Одесской області, так? Ну, на Одесі, так. Да, у нас є, э, скажімо, опорні магазини, які э, играють роль как бы, розпредельних центрів. Я зрозумів. А, у мене питання. Давайте трошки перескочимо на іншу тематику. А, давайте по асортименту трохи пройдемося. Зараз а, які продукти, які категорії товарні а, пішли під ніж? Вони те, що називається, ну пішли вниз, і які навпаки стали найбільш затребувані? Так, е, е, да, смотрите, формат магазину вдома виповнив довоєнної до війни определену роль. Ага. Роль это была дозакупка, да, поэтому был определенный э, микс продаж, связанный с этой ролью дозакупочной. Да, И, э, как я говорила, что там бакалея было совершенно там небольшие проценты от продаж. Ага. Ключевые группы проду продуктов, которые у нас продавались, это э, все, что связано с побаловать себя. То есть алкоголь, кондитерка, сигареты, плюс формат до закупки, это гастроном, молочные продукции. И, и, третья категория, которая у нас тоже развивалась, это формат на ходу. Да, то есть это кофе-поинты плюс формат готовой еды. Uh -huh. Когда война пришла, то все, что связано там с категорией готовой еды, оно, в принципе, пошло под нож, как вы назвали. Uh -huh. Да, то есть это та категория, которая перестала пользоваться спросом в какой-то период времени, да, то есть не, не пользовалась спросом. То, что упало, тоже по продажам, связано это, с, в том числе с наличием, это все, что связано с холодным складом, овощи, фрукты, молочная продукция, гастроном, то есть, это были сложности с поставками. То есть, соответственно, вот запуск нашей охлажденной логистики нам поможет починить эти категории. Ага. И очень сильно во время войны выросла бакалея, ага. то есть это разы от того, что мы имели до войны. То есть мы закрыли эту потребность, в том числе. На текущий момент эта потребность, она не потихонечку спадает. Да, то есть люди запускаются в супермаркеты, появляется большее количество э, доступных магазинов рядом с домом, которые, там, э, которые люди могут пройтись уже. Поэтому там, категория Бакалея, она начинает спускаться по продажам. Окей, то есть множество... товаров они э, в принципе не сильно там, скажем, провалились процентом соотношения. Марина, давайте поговорим про прогноз. Хочете ви цього чи ні? Все одно треба якось прогнозувати свою діяльність на найближчі декілька місяців. Я не кажу до кінця війни. Зрозуміло, що рано чи пізно війна завершиться, але нам з вами треба планувати свою діяльність бізнесову. Що ви говорите там у кулуарах, поміж собою? Коли от ви сідаєте і думаєте, слухайте, що буде наступного місяця, через два місяці, через три місяці. На чому зосередитися з точки зору розвитку? В мережі пристосування до тих умов, які є. Ми знаємо, що Київська область, я кажу для наших іноземних партнерів, зараз не межує з Росією, вона межує з Білоруссю, і зараз вже немає тут військових дій. Тим не менше, от два-три місяці. З урахуванням того, що ситуація стабілізувалася, немає накопичення е, військової техніки на кордоні з Україною, там до Білорусь. Е, і ми всі плануємо е, розвиток нашої галузі. Що буде протягом двох-трьох місяців з точки зору споживання продуктів харчування? Так, да, смотрите, прогноз діла неблагодарне, тому що ну ніхто не знає. Але знает. давайте ними займемося. Да, поэтому... Смотрите, ну, есть макроэкономические прогнозы, да, они есть в двух направлениях: оптимистичные и пессимистичные. Соответственно, есть ряд сценариев, которые мы обсуждаем внутри компании. Что будет, если оптимистичный сценарий, а что будет, если не очень оптимистичный сценарий. Но мы как компания, мы сфокусированы на том, что можем сделать мы, и не только мы, а вообще, вообще в принципе, ритейл-отрасль, она сейчас очень сильно консолидировалась во время военных действий с точки зрения того, что мы, у нас у всех сейчас есть миссия, чтобы наша бизнес-война, она тоже была выиграна да, yeah. то есть мы другой вид, скажем, защиты Украины, да, то есть нам восстанавливать экономику надо всем вместе. Вот поэтому есть ассоциация ритейлеров, в которой мы работаем, обсуждаем, что необходимо сделать для того, чтобы мы как отрасль выжили. Да, то есть есть ряд инициатив, которые мы совместно отрабатываем для того, чтобы отрасль из кризиса вышла здоровой. И она, эти инициативы, они в том числе и вовлекают и производителей и, чтобы, в диалог, да, потому что мы одна из частей цепочки создания ценности и это и агрохозяйство, и переработчики, и, и в конечном итоге ритейлер, который это все ставит на полку, продает. Ну, поделитесь, будь ласка, это... что это за инициатива? Ух, их очень много. Но, с точки Можно зрения формы. Топ-3 да, топ у нас это повышение ликвидности. Ага. То есть это с точки зрения проблематики. Номер один проблема сейчас отрасли это отсутствие денег. Да, то есть нам надо ликвидность для того, чтобы рассчитываться вовремя с нашими поставщиками, с нашими подрядчиками, которые оказывают сервисы. Это сейчас самая большая проблема. Да? Где взять деньги для того, чтобы рассчитываться, потому что их не очень хватает. Объемы оборота упали, прибыльность упала, микс продуктов другой, и социальное регулирование. Отрасли сейчас в достаточно сложной ситуации находится. Поэтому вопрос ликвидности. Второй вопрос с точки зрения день деятель, хозяйственной деятельности, которая очень сильно тоже болит и болит и у, у нашей сети. Это вопрос взаимодействия с арендодателями, потому что, опять же, возвращаясь к тому, что мы потеряли объемы продаж, объективно нет людей, и с каждым арендодателем нам надо провести переговоры о том, что в новых реальностях нам необходимы новые условия. Это, скажем, второй диалог, который все, всех волнует с точки зрения там, ритейла. И ну, есть еще ряд инициатив, связанных с налогообложением, государственным регулированием, с импортным товаром. Это все связано с именно инициированием законопроектов, которые помогут отрасли, в том числе, выжить. Не только отрасли ритейла, а в принципе вообще э, э, оздоровить экономическую ситуацию. Да? То есть там двухпроцентное налогообложение которая была запущена, но в нем необходимы там ряд, скажем, доработок, которые позволят применить эту систему или вопрос критического импорта, скорости завоза продуктов в Украину. То есть это то, что в том числе сейчас отрабатывается командой из представителей ритейла в том числе. Да, поэтому наши прогнозы они как бы они достаточно оптимистичны, например. Мы в коло хотим выйти из этого кризиса еще более, скажем, эффективными, yeah. меньше процессными, более гибкими, более автоматизированными. Поэтому достали из загажников то, что не доделали до войны, сейчас активно доделываем. Поэтому мы как стойки да, должны фокусироваться на том, что мы можем сделать здесь и сейчас. Поэтому максимально фокусируемся, чтобы выйти из, этим, из этой ситуации еще сильнее. Ну, я можу свого боку сказати, що а, а, Жан Мішель анонсував а, от створення цього великого фонду транстового фонду, там де вони зберуть цитую мільярд сотні мільярдів євро, який буде розподілено на три частини великих: перше це а, державна підтримка, субсидії, можна сказати. Друга тема це ліквідність, щоб влити гроші в економіку. Це він це анонсував, щоб а, фактично всі підприємства, які ви згадували, задіяні. В цьому процесі виробництва зокрема і продуктів харчування від аграрної галузі через переробників до постачальників обладнання і всього того, що використовується для виробництва продуктів харчування, отримали дешеві кредити. Uh -huh. І третя тема це інфраструктура, частину з якої є логістика. Зокрема, тому ми чекаємо на те, коли цей фонд запрацює. Я розумію, що і це було європейськими структурами. Підтверджено, що а, спочатку має бути вирішено військова. Військове питання для швидкого а, вливання грошей в економіку України, тим не менше, отаким от мережам, як ви, треба виживати і створити стратегію розвитку на найближчий час до того, як ми отримаємо ці гроші і фаї виживемо зокрема. Тому всі, -всі да. питання є нагальними. А Марина, а ви підписуєтесь так же, як і наші глядачі, і в Україні за кордоном на наш канал. Що ви можете побажати нашим закордонним постачальникам, чого завгодно від обладнання до харчування зараз? Прошу, Марина, Я... это сложный вопрос, на самом деле. В первую очередь, хочется пожелать, чтобы предложения, которые высылались, они скажем. были с учетом текущих реальностей. Uh -huh. да, то есть это рекомендация смотреть на сегмент средний минус в первую очередь, потому uh -huh. что уровень доходов украинца очень сильно просел. Ну, соответственно, скажем, украинцы требуют сейчас продуктов питания, которые будут, скажем, стоить достаточно дешево, да, то есть это сейчас, плюс адекватной наценки, иногда мы тоже это видим, что к нам приходят предложения, которые там выше, чем мы можем купить с полки у ритейлера, да, то есть просто придя в супермаркет, купить и привезти, это будет дешевле, чем то предложение, которое приходит к нам, забрать из склада, да, Ну, наверное, все. Ну, а я свого боку, бажаю вам фізичного і фінансового здоров'я. І ми продовжимо наш проєкт, який називається Смачного з України. Дякую, Марина. Це була у нас Марина Сергієнко, виконавчий директор торгівельної мережі коло. Марина, дякую і тримаємо зв'язок. Дякуємо. Хорошо, гарного дня. Навзаєм.